Пространство гордости за свою страну и людей, которые в ней живут. Аналогов ему в мире нет. Здесь работает постоянная экспозиция «Путешествие по России». Это наглядная демонстрация достижений нашей страны в прошлом и настоящем. С момента открытия Национального центра в ноябре 2024 года прошло более 10 выставок. Мы сотрудничаем с лучшими производителями страны. В универмаге «Россия» можно найти продукцию, созданную руками и сердцем. В гастрономических рядах представлены кухни народов России. Через вкус можно многое узнать о стране, ее традициях и культуре. Национальный центр – это сотни культурных, образовательных, деловых и международных событий, важных для всего мира. Мы соединяем сердца на первом, единственном в мире свадебном фестивале. Это бережное сохранение традиционных семейных ценностей. Мы бережно храним память о подвигах героев и объединяем людей со всех уголков России, создавая живую связь прошлого, настоящего и будущего. Особое внимание уделяем молодежи и развитию их профессиональных навыков. В школах юного экскурсовода и журналиста мы признаемся в любви к родине. В 2029 году откроется новое здание Национального центра в Москве. Есть одно слово, которое значит так много, что не хватит никакого языка объяснить его достаточно точно. Родина касается каждого. Каждому важно быть сопричастным с чем-то большим. Международный конкурс «Расскажи миру о своей родине» — это диалог, созданный Россией для 8000 человек по всему миру. Это пространство дружбы сквозь расстояние. С помощью искусства и технологий вот уже 8 лет мы учимся говорить о сакральных для нас местах. Мы стремимся быть понятыми на другом конце света, от Африки до Австралии. За это время конкурс собрал более 110 тысяч людей из 95 стран мира и абсолютно из всех регионов Российской Федерации. Цели конкурса поддерживают более 60 компаний-партнеров, что говорит о значимости нашего общего дела. Более 100 экспертов из 34 регионов России и 6 стран мира определили 63 победителя. И сегодня мы узнаем имена тех, кто смело рассказывает миру о своей родине. Я пою о родине вечную мелодию, о любви и счастье, чтоб душа на части, о березах белых, о полях до неба, о родных просторах, где луга и горы. Я не перестану родину любить, родину любить, радости дарить. Я не перестану снова вспоминать песни, что мне пела в детстве мать, песни, что мне пела в детстве мать. Я пою о родине и о том, что пройдено, о своих любимых, добрых и красивых, о разлуке в письмах, о зеленых листьях, о снегах на крышах, что весною дышат. Я не перестану родину любить, родину любить, радости дарить. Я не перестану снова
песни, что мне пела в детстве мать. Песни, что мне пела в детстве мать. И, друзья, Приветствуем вас на церемонии награждения 8-го международного конкурса «Расскажи миру о своей родине» в Национальном центре «Россия». мы благодарим артистов студии танца Аллы Духовой, Тодес Речной. И, конечно же, мы благодарим Тамару Кутидзе за погружение в наш праздник. Сегодня для вас церемонию награждения проведем мы, Владимир Сабуров И Софья Стрельцова. Конкурс уже в 8-й раз проводится Инновационным центром развития и воспитания детей и молодежи совместно с Национальным центром «Россия» при поддержке Министерства иностранных дел Российской Федерации, Государственной Думы, Россотрудничества, Российского общества знания, Фонда «Русский мир», Министерства обороны, Роспатриотцентра, Росдетцентра, Юнармии, Московского педагогического университета, Дома народов России, Ассамблеи народов России и других партнеров. Со словом «Родина» мы знакомимся с раннего детства, но всю жизнь вкладываем в него новый, все более глубокий смысл. И сегодня мы награждаем тех, кто не устает искать ответ на вопрос «Что для меня Родина?». И прежде чем перейти к торжественной части нашего мероприятия, прошу всех встать. Звучит государственный гимн Российской Федерации. Благодарим детский музыкальный театр «Домисолька». Аплодисменты нашим артистам. Сегодня мы будем много говорить о родине. Но речь пойдет не только о России или Москве. У каждого она своя. Для кого-то это родной дом или любимый город, а для кого-то вся страна или даже планета. И самое ценное здесь то, что, приехав из разных стран и городов, мы готовы делиться друг с другом самым сокровенным. Для открытия церемонии и приветственного слова на сцену приглашается заместитель председателя Комитета Совета Федерации по науке, образованию и культуре Елена Владимировна Писарева, и президент Инновационного центра развития и воспитания детей и молодежи, организатор конкурса «Расскажи миру о своей родине» Екатерина Владимировна Аверкиева. Дорогие друзья,
Здравствуйте. Здравствуйте, замечательный, удивительный зал Национального центра «Россия». Россия, как много в этом слове, как много в нем и гор, и просторов, и рек, и озер, и морей, как много в ней людей, как много друзей, и самое главное – детей. Детей, которые сегодня здесь на сцене, открывая замечательное мероприятие, пели гимн «Россия». Те слова, которые знает каждый человек, который живет в нашей стране. Те слова, которые изучает тот, кто обязательно приезжает в нашу страну. Слово «Родина». Конечно, от слова «род». Ведь Родина для совсем еще того человечка, который только сегодня родился, это руки мамы, это биение ее сердца. Это, конечно же, слова, которые говорит мама своему малышу: «Я хочу, я очень хочу, чтобы ты был счастлив, и я все сделаю для того, чтобы ты был счастлив». И для него это Родина. Дальше он идет в детский сад, в школу, и для него открывается наша Родина несколько по-другому, более широкие масштабы. А дальше высшее учебное заведение, среднее учебное заведение, и еще больше друзей. И это тоже Родина. И это Родина для тех ребят, которые берегут суверенитет нашего Отечества. И для нас это великая многонациональная наша страна. Я приветствую всех гостей, которые здесь присутствуют с иностранных государств, которые к нам приехали. У вас тоже своя Родина, своя уникальная, неповторимая, удивительная, красивая. И как мы хотим побольше о ней узнать, как хотят узнать о ней ребята. И благодаря вот этому конкурсу «Расскажи миру о Родине», конечно же, узнаем новые моменты, узнаем новые просторы, узнаем новых людей, узнаем об истории нашего Отечества и Отечества того человека, который пишет о нем. Я искренне хочу поблагодарить весь экспертный совет. Катерина, родная моя, как это было сложно. Я была одним из людей, которые действительно оценивали эти работы. Вы знаете, я посмотрела все буквально. Но как мне было сложно ставить баллы. Я вам искренне могу сказать, я мучилась, я возвращалась, я все пересматривала, потому что я понимала, что за каждой работой стоит ребенок. А ребенок это делает. Кто-то неосознанно просто решил нарисовать, кто-то решил рассказать, а кто-то целенаправленно идет к победе. Но каждая из этих работ, она очень важна и она очень нужна. Катюш, спасибо большое. И экспертному совету спасибо, и вам, как организаторам. 3 года мы участвуем вот вместе, готовы и дальше принимать участие. Но открыть, конечно же, сегодняшнее вот замечательное, удивительное мероприятие, конечно, должна хозяйка бала. Это, конечно же, Екатерина. Катюша, вам слово. Спасибо большое. Спасибо большое, Елена Владимировна, за такие теплые слова. Я приветствую всех, конечно же. И это для меня огромное счастье видеть такое количество хороших людей в одном зале. И знать, что еще тысячи присоединились к нам онлайн. Наш конкурс растет и расширяется на весь мир. Его уже можно назвать не конкурсом, а движение за дружбу народов. В этом году к нам на конкурс поступило в 2 раза больше работ от зарубежных участников, чем в прошлом. И к нам присоединилось 13 новых стран. И сейчас здесь, в этом зале, присутствуют участники конкурса как минимум из 22 регионов и 10 стран мира. Давайте вам поаплодируем. Сейчас непростое время, но наша страна движется в правильном направлении. И этому помогают все, кому дорого Россия. Этому помогаете вы, дети, родители, учителя, эксперты, волонтеры проекта, партнеры. Вы все вносите вклад. Искренние рассказы о родине в конкурсных работах детей – это вклад в объединение нашей страны и в объединение всего мира вокруг России. Россия была, есть и будет хранительницей традиционных универсальных ценностей. Ваши работы о том, что вам дорого, о вашем родном доме, о родителях, о друзьях, о родных местах – это и есть сохранение и приумножение традиционных ценностей. Мы с вами вместе
несем свет и добро в этот мир. И с каждым годом нас становится все больше и больше. Добро притягивает добро. И мы будем продолжать объединять всех людей доброй воли по всему миру, вокруг нас. И я хочу от всей души, от всего сердца поблагодарить каждого, кто вносит свой вклад в построение нового доброго мира. Прошу считать, спасибо. Прошу считать церемонию награждения победителей 8-го международного конкурса «Расскажи миру о своей родине» открытой. Спасибо. А еще, Катюша, друзья мои, от всего нашего Комитета по науке, образованию и культуре Совета Федерации я хочу каждого сидящего в этом зале, который сейчас находится за мониторами, я хочу всех вас поздравить с Днем русского языка и с днем рождения Александра Сергеевича Пушкина. А в нашем зале находится мальчишка один, замечательный, очень красивый, которому тоже сегодня день рождения. Встань, пожалуйста. Давайте все вместе поздравим с днем рождения. С праздником. Большое спасибо, Екатерина Владимировна и Елена Владимировна. Елена Владимировна, просим вас остаться. Большое спасибо. А мы начинаем церемонию награждения победителей. И переходим к номинации «Рисунок. Расскажи миру о своей родине. Дети до 7 лет». Мы получили больше 2500 рисунков от наших юных конкурсантов и готовы объявить победителей. А для награждения приглашаем на сцену председателя комиссии по межнациональным, межрелигиозным отношениям и миграции Общественной палаты Российской Федерации Владимира Юрьевича Зорина. Владимир Юрьевич, вам слово. Дорогие друзья, я испытываю очень большое волнение после таких замечательных речей, такого прекрасного начала. Что можно еще лучше и теплее сказать о детях, о мире, о нашем будущем. Но тем не менее у меня есть определенная миссия, все-таки я представляю Общественную палату сегодня, здесь Совет при президенте по межнациональным отношениям, Ассамблею народов России, но здесь они тоже будут выступать. Я хочу сказать, что вот удивительным образом наш с вами проект в целом, международный теперь увеличивающийся, он органически вписался в Год единства народов России. Вот я когда тоже знакомился и с материалами, и с программой, вот этот замечательный зал, это есть лучшая демонстрация единства нашего общества, нашей замечательной России, в которой живет 194 народа, самых разных национальностей, разных культур, в которых есть представители 32 тысяч религиозных организаций, 60 деноминаций, и мы знаем и очень уважаем из них наши традиционные, это православие, ислам, буддизм, иудаизм. И вот все мы вместе, независимо от происхождения, возраста, настроения, мы все вместе сегодня решаем общие задачи, живем общими интересами, мы объединяемся для того, чтобы ответить на риски, вызовы. Мы здесь видим в зале и участников наших героев СВО, которые защищают наши интересы и наше будущее. И вообще, конечно, вот я иногда, потому что когда смотрел материалы, и все-таки думал о том, а вообще мы, что вот, ну в чем главная задача нашего с вами конкурса? Она ведь очень простая. Она для того, чтобы мы воспитали людей, для которых единство в многообразии и единство, желание быть вместе, есть не просто красивые слова, а образ жизни, образ мышления, образ действия на каждый день и каждый час. И, конечно, здесь масса номинаций очень важных, и семья, и все, что хотите. Но у меня самая приятная номинация – дети до 7 лет.
Ведь на самом деле мы с вами все делаем ради них, но и дети, они являются не просто объектом нашей заботы, мы не просто о них заботимся, но вот этот конкурс, он доказывает, что наши дети, они и участники процесса укрепления мира между народами, взаимопонимания, укрепления единства в нашей стране. И своей деятельностью они уже не просто объект нашей заботы, но они и субъект, участники того, что на взрослом языке называется народная дипломатия, которая сегодня очень нам нужна. И поэтому давайте поприветствуем будущих наших героев и народных дипломатов в вашем лице. Спасибо. Спасибо большое, Владимир Юрьевич. Итак, начинаем церемонию награждения. Диплом 3-й степени вручается Денису Шутилову из села Шереметьево Московской области. Денису всего 5 лет, и он очень отважно прошел очную защиту своей работы. А свою победу он посвящает своей маме и педагогам, которые поддерживали и верили в него. Аплодисменты! Денис уже с нами здесь, на этой сцене. Конечно, он волнуется, друзья. Конечно, волнуется. Всего 5 лет. Давайте поддержим его аплодисментами. Попробуем сейчас сделать общую фотографию. Денис. Спасибо. Спасибо, мы сделали фотографию. Денис, мы провожаем тебя со сцены вместе с подарками. Давайте я помогу ему. А диплом 2-й степени вручается Эльмире Скворцовой из города Гагарин Смоленской области. Да, друзья, город Гагарин Смоленской области. Это город, откуда начался путь человека в космос. Памятник Юрию Гагарину находится в самом сердце города. И все вокруг хранит память о великом триумфе нашей страны. Эльмира хочет, чтобы как можно больше людей узнали об этом месте, о ее малой родине. И мы поздравляем ее с заслуженной победой. Спасибо, Эльмира, провожаем тебя в зал. А диплом 1-й степени вручается Николь Мустяце из Армавира Краснодарского края. Для получения награды мы просим подняться на сцену Татьяну Михайловну Уржумову, наставника нашей победительницы. Николь выбрала своей темой реку Кубань. По ее словам, эта река невероятно красива. К тому же именно в честь этой реки назван весь регион. Мы поздравляем с победой нашу юную участницу. Важная задача конкурса – объединить детей из разных стран и помочь наладить им теплое, доверительное общение. В этом году от иностранных участников поступило почти 2000 работ из 67 стран мира. Это вдвое больше, чем в прошлом году, а значит, что наш конкурс растет, и о нем скоро узнает весь мир. Итак, уважаемые дамы и господа, диплом 3-й степени получает Полина Танасевская из города Рыбница, Приднестровская, Молдавская республика. Полину мы поздравляем дистанционно. Она нас видит и слышит на трансляции. Диплом 2-й степени отправляется в Таиланд, город Бангкок, Подчарину Камкаеву. Передаем привет и поздравления. И, наконец, диплом 1-й степени улетает в Молдову, город Рыбница, Алисе Коробкиной. Мы поздравляем всех наших зарубежных победителей. И поздравляем и благодарим, конечно же, вас, уважаемая Елена Владимировна и Владимир Юрьевич. Эти благодарности для вас.
Спасибо вам большое. Спасибо. Уважаемые друзья, сегодня также будут награждены и конкурсанты в специальных номинациях от наших партнеров. Это места, где проходил дополнительный отбор работ. Мы переходим к специальной номинации, которая называется «Мост дружбы. Россия в диалоге культур». Это специальная номинация от Министерства иностранных дел Российской Федерации. И для награждения юных конкурсантов мы приглашаем на сцену директора департамента по многостороннему гуманитарному сотрудничеству и культурным связям МИД России Елену Владимировну Галактионову. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Рада всех приветствовать от имени Министерства иностранных дел. Мы содействовали проведению конкурса, распространяя информацию о возможности принять в нем участие. Организаторы уже озвучили количество стран, представители которых принимали участие в отборе. Но я хочу сказать, что дипломатические представительства Российской Федерации есть фактически во всех странах мира, их гораздо больше, так что берем на себя обязательство помогать расширять географию конкурса. Кроме того, с 2025 года мы действительно учредили совместно с организаторами конкурса эту номинацию, так что имели возможность непосредственно принять участие в отборе, отсматривая работы. Я должна сказать, что даже приходилось, знаете, немножко так это напоминать коллегам, что помимо этого занятия у них есть еще и ответственные поручения и важные бумаги, которыми тоже надо заниматься, потому что это вызвало живейший интерес и, ну вот, собственно, то, о чем говорили предыдущие выступающие, знаете, споры, потому что действительно очень сложно было принять решение. Я, наверное, уже могу сказать о том, что предпочтение мы отдали конкурсантке, которая рассказывала о своем родном городе Караколе. Нам этот город в России хорошо известен. Акцент она в своем рассказе делала, в том числе на тех местах, которые связывают этот город с Россией. Да, там, например, находится могила Николая Пржевальского, его музей, как и много других замечательных памятников и памятных мест. Этот город в 2022 году был культурной столицей Содружества. Это очень почетный статус. Этот статус присваивается решением Совета глав государств Содружеств. Эту эстафету он потом передал городу Санкт-Петербургу. Поэтому город действительно чудесный, теплый. Всем, кто еще не был, очень советую его посетить. А мы сожалели только об одном, что победительница этого конкурса очень юна. Мы пока не можем включить ее в те проекты, которые мы реализуем. Для меня это тоже было таким, знаете, важным открытием. Недоохвачены у нас возрастные группы, будем и над этим работать. Вот. А всем, да, кто также принимал участие, я выражаю большую благодарность, потому что нам это тот язык, да, язык любви и памяти, который использовали участники, рассказывая о своей малой родине, о своей большой родине, действительно понятен каждому и не нуждается в переводе. Доброе отношение к своей культуре, к чужим культурам, вообще равноправный, заинтересованный диалог культур – это как раз те подходы, которые транслирует и Россия в мировом культурно-гуманитарном пространстве. Культура во все времена служила, знаете, таким способом разрешения противоречий, в том числе непримиримых. И мы, как страна, продолжим эти позиции отстаивать. Ну и если нужно, напоминать другим, что их нужно придерживаться во благо всего человечества. Спасибо большое, Елена Владимировна. Спасибо. А мы переходим к награждению. Победителем стала Тинатин Нурбекова из Киргизии, город Каракол, за работу о своем родном городе. Поздравляем Тинатин с особой наградой и благодарим Елену Владимировну.
поздороваюсь. Привет. Так, это тебе. Ага. И это тоже тебе. Вот какая красота. Мы сейчас сделаем общую фотографию. Елена Владимировна, хотим, чтобы вы чуть сделали шаг вперед за стойку. Да, совершенно правильно. Спасибо большое. Спасибо. Эти аплодисменты для вас. Еще одно слово. Да, прошу вас, конечно. Мы, помимо подарков от организаторов, для Тинатин здесь собрали подарочки от моих коллег. И последней, кто меня собирала, была моя дочь. Она подросток, сейчас критически относится ко всему, что я делаю. Она спросила, а что вы дарите? Ну, книги. Ничего этого ребенку не нужно, поэтому от моей дочери там еще и всякие бусики, цепочки, которые, я уверена, тебя порадуют. А мы возьмем твои контакты у организаторов и, я надеюсь, сохраним связь и в будущем. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо, Лена Владимировна. И вашей дочери тоже, пожалуйста, передайте нашу благодарность. Друзья, мы движемся дальше, и наша следующая номинация звучит так. «Там русский дух, там Русью пахнет». И представляют ее наши друзья из Россотрудничества. Прямо сейчас на сцену мы приглашаем начальника отдела по сохранению исторического наследия, Управления по связям с соотечественниками и историко-мемориальной работе Федерального агентства по делам сотрудничества независимых государств-соотечественников, проживающих за рубежом, и по международному гуманитарному сотрудничеству Марину Владимировну Титкину. Я бы хотела поприветствовать всех гостей, всех ребят, педагогов, родителей, организаторов, безусловно, от лица Россотрудничества и от лица моего руководителя Игоря Юрьевича Чайки. И сказать о том, что вот строка, которую мы взяли в качестве названия этой номинации, наверное, очень символично, что именно сегодня, в День русского языка и в день рождения Александра Сергеевича Пушкина, проходит церемония награждения. Назвали мы эту номинацию так, потому что русские и Россия, русское присутствие – это ведь не только наша с вами страна. Это практически каждая страна мира. Это точки распространения русской эмиграции, это присутствие наших соотечественников, которые внесли большой вклад в науку, культуру, искусство мировые, в дипломатические отношения. Поэтому нам хотелось подчеркнуть, что вот эти места, которые связаны с Российской империей, Советским Союзом, Россией, они есть и сейчас. И очень приятно и хорошо, что ребята из разных стран об этом рассказали. Но на нашу номинацию поступило достаточное количество работ. Нам было очень сложно выбрать лучшие. Поэтому мы остановились на 3 победителях. И я знаю, что 2 из них сегодня здесь. Да, и мы готовы их наградить. Победителями в этой специальной номинации стали Михаил Хам с работой о славном городе Бишкек. Даниил Коваленок из города Рыбница, Приднестровская Молдавская Республика. И Милана Фарсиянс из Ашхабада с работой о важном для всех жителей города сквере имени Пушкина. Давайте встретим их еще раз громкими аплодисментами. Кстати, хочется отдельно поздравить всех наших зрителей и гостей с Днем русского языка. Сегодня исполняется 227 лет со дня рождения Александра Сергеевича. И как мы видим по работам наших конкурсантов, это имя знаково по всему миру. Поздравляем всех и благодарим! Мы хотим вернуть нашего предыдущего участника, а только грамоты достаточно. Он жмет мне руку, конечно, волнуется очень сильно. Давайте поддержим его аплодисментами.
Мы просто хотим общую фотографию сделать, конечно же. Все расходятся сразу, бегом к родителям. Ну что поделаешь. Марина Владимировна. Отлично. Мы возвращаемся на центр нашей сцены. И под ваши аплодисменты сейчас будем делать общую фотографию вместе с нашим почетным гостем. Отлично. Подожди, Он за дипломом пошел, друзья. За дипломом пошел, конечно. Вот, мама, спасибо. Спасибо вам большое. Так, пойдем сюда. Пойдем. Ни на минуту нельзя оставить. Так, все. Отлично, делаем фотографию. Потрясающе. Вот теперь можно. Теперь можно. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо и вам, Марина Владимировна. Мы движемся дальше, и у нас очередная и очень интересная, очень сложная номинация «Страница презентация». Просматривая почти 3500 работ участников, мы словно совершаем путешествие по нашей стране и всему миру, открывая самые удивительные места. Итак, уважаемые дамы и господа, для награждения участников этой номинации среди детей от 7 до 10 лет из России приглашается кавалер 3 орденов мужества, участник программы «Время героев» Владимир Сергеевич Михайловский и заместитель директора Роспатриотцентра Дмитрий Геннадьевич Степыко. Встречаем их на этой сцене аплодисментами. Дорогие ребята, уважаемые родители и наставники, друзья, символично, что сегодня в Национальном центре «Россия» в День русского языка мы чествуем наших победителей и участников, которые поделились с нами родным, это малой Родины. Конкурс объединил все субъекты Российской Федерации и много стран мира. Я смотрел работы, они все разные. У каждой работы свой почерк, но они особенные и удивительные. И самое главное, они едины, и причина этого всего – любовь к родине. Большое спасибо. Дмитрий Геннадьевич, прошу вас. Владимир Сергеевич только навыки публичных выступлений приобретает. Давайте его поддержим. Мы давние партнеры и этого конкурса, и в целом, конечно же, различных творческих инициатив. Я хотел сказать об особенностях. Вот сегодня, когда на пресс-подходе, когда все готовилось, это достаточно замечательное мероприятие, таких искренних мероприятий еще поискать. Я подумал, с каким словом ассоциируется все действие, которое происходит. И мне пришло только одно слово, это слово «любовь». Все то, что здесь происходит, как происходил конкурсный отбор, как происходило награждение, какие слова люди говорят, это все пронизано, конечно же, любовью. Я хотел сказать о том, что этот конкурс, он уникален не только тем, что он охватывает и ребят из нашей страны, но и тем, что он объединяет наших соседей. Нельзя сосредотачиваться внутри себя, нельзя изолироваться, и как бы ни пытались все внешние наши партнеры или соперники это сделать, это у них не получается. Поэтому этот конкурс, еще раз повторю, уникален тем, что он направлен и на красоту, и на доброту, и на любовь, и на объединение. Спасибо вам большое, что делаете это уже почти десяток лет. Спасибо большое, Дмитрий Геннадьевич. Итак, дипломом 3-й степени награждается Алиса Пахнутова из города Свободный Амурской области. Алиса очень интересно рассказала об ангелах, хранящих историю Тобольска, и нам сразу же захотелось сюда поехать.
Впрочем, она сама действительно очень много путешествует. И этим летом собирается посетить не менее 10 городов. Делаем общую фотографию под ваши аплодисменты, уважаемые друзья. Желаем успехов Алисе! Движемся далее. Диплом 2-й степени вручается Михаилу Возякову из Нижнего Новгорода. И здесь к награждению мы также приглашаем присоединиться заместителя министра образования Нижегородской области Елену Викторовну Перенкову. Елена Викторовна, вам слово. Добрый день, уважаемые родители, дети, гости. Мы благодарим вас за то, что организаторы Елена Владимировна, Екатерина Владимировна и вся ваша команда, которая позволила нашим детям развиваться. Много говорят о любви к родине. А как ее любить? Мы ее любим, потому что мы знаем историю. Знают истории наши дети. И этот конкурс объединил нас всех. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Поздравляем Мишу. Давайте сделаем общую фотографию. Еще раз наградим Мишу аплодисментами. Диплом победителя в этой номинации получает Леонид Баскончин из города Каспийска, Республика Дагестан. Его работа «Сокровищница дагестанских сказок» ярко и увлекательно раскрывает фольклор и неповторимый колорит родного края. Поздравляем юного исследователя! Мы сделали общую фотографию. Леонид, спасибо. Провожаем тебя в зал. А теперь мы переходим к награждению конкурсантов из зарубежных стран. Диплом 3-й степени получает Татьяна Олейник из Берлина. И мы просим подняться на сцену двоюродную сестру Тани, Викторию Чащину. Таня очень часто посещает музеи Германии и с интересом открывает для себя исторические следы Петра I, которые связывают, разумеется, наши страны. Мы поздравляем всю вашу семью еще раз с победой. И обязательно, конечно же, передавай Тане привет. Диплом 2-й степени вручается Лизе Эспосте из Италии, город Ези. На сцену для вручения награды приглашаем друга семьи Лизы, Дариму Павлову. Лиза вместе с семьей создала проект «Давай дружить» о заботе о русском языке и культуре в Италии. Аплодисментами награждаем. Делаем общую фотографию с нашими почетными гостями. Большое спасибо. Провожаем вас в зал. И диплом 1-й степени, уважаемые друзья. Он вручается Юстине Давыденко из Казахстана, город Сатпаев. И здесь мы также приглашаем присоединиться советника посольства Республики Казахстан Ильяса Тамерлановича Амарова. Ильяс Тамерланович, вам слово. Добрый день. Мне сказали, у меня есть 55 секунд, постараюсь уложиться. Во-первых, всех хочу поздравить с русским языком, с Днем русского языка и приближающимся большим праздником Днем России, который будет отмечаться на следующей неделе, поскольку не будет возможности отметить. Я хочу сказать, что в дипломатии, наверное, нет мелочей, как бы, чтобы не было. И, например, это визиты на высоком уровне. Но то, что сегодняшнее событие тоже является важнейшим событием, которое является показательным примером именно народной публичной дипломатии. Но если так дело пойдет, мы завтра, наверное, останемся все без работы. Благодаря Юстине еще есть номинат Лидия наша. Большое спасибо организаторам. И хочу сказать,
Хотел бы поздравить именно при всех Юстину, потому что ты сделала очень большое дело, прошла большой конкурс, и уже ты сейчас показываешь себя как настоящий патриот Казахстана. Спасибо тебе. Поздравляем с заслуженной победой! Давайте сделаем общую фотографию. Юстина, да. Делаем общее фото. Давайте поддержим, конечно же, Юстину аплодисментами. Ильяс Тамерланович, также благодарим вас. Провожаем вас в наш зал. И продолжаем церемонию награждения. Переходим к... Господа, просим вас остаться. Да, спасибо. Мы продолжаем церемонию награждения и переходим к номинации «Страница презентация» среди участников от 11 до 14 лет. И диплом 3-й степени получает Диана Капралова из Пензы. Чтобы работа выглядела оригинально, Диана дополнила каждый этап маршрута авторскими стикерами. Жюри по достоинству оценило такой яркий и живой подход к рассказу о местных достопримечательностях. Поздравляем Диану! Поздравляем Диану аплодисментами. Вот она у нас на главной сцене. Давайте сделаем общую фотографию. Потрясающе! Движемся далее. Диплом 2-й степени вручается Анастасии Милюковой из Москвы. В своей работе Анастасия рассказывает про уникальные московские библиотеки. Она отмечает, что проект стал для нее увлекательным путешествием в мир литературы. А сейчас она здесь, на главной сцене. Бурные аплодисменты! А победителем и обладателем диплома 1-й степени становится Виктория Васильева из поселка городского типа Медведево, Республика Марий-Эл. Вика занимается рисованием. И поэтому решила рассказать об известном художнике края, об Иване Ембердове. Работа получилась очень насыщенная, поэтому поздравляем с заслуженным 1-м местом. Виктория прямо сейчас здесь у нас на сцене. Эти аплодисменты для нее. Делаем общую фотографию. Мы переходим к следующей номинации и по-прежнему просим остаться на сцене наших почетных гостей. Спасибо. Напомню, что за все время проведения конкурса к нам присоединились представители 96 стран. В этом году география участников пополнилась 13 новыми государствами. Динамика действительно впечатляет, и в ближайшем будущем наш конкурс по праву можно будет называть всемирным. Ну что ж, мы будем этого ждать, а пока нам не терпится наградить дипломом 3-й степени среди иностранных участников Марка Цакаса из Копенгагена, Дания. Марк посвятил свою работу исследованию культурным и историческим связям Дании и России и рассказал нам про достопримечательности в его городе, напоминающие о международном сотрудничестве и духовной дружбе народов. Мы делаем общую фотографию. Большое спасибо. Провожаем в зал нашего победителя. Еще один диплом 3-й степени получает Даниэла Каладо Кристиан Дамиао из Берлина. Ее проект об Анголе — настоящий кладезь исторических знаний. Эти аплодисменты для нее, а диплом 2-й степени, уважаемые друзья. Награждается Самира Канакова из села Фрунзе в Киргизии. Ее работа про родную страну пронзена семейными историями и гордостью. Поздравляем Самиру! Мы говорим спасибо нашей победительнице. А диплом 1-й степени отправляется в Берлин Кириллу Чижику. Кирилл родился в Беларуси, и именно ее считает своей родиной. Свою работу он посвятил мемориальному комплексу «Прорыв» в Витебской области. И мы также его поздравляем и передаем эти аплодисменты.
А мы переходим к награждению в номинации «Страница презентация» среди участников старше 15 лет. Диплом 3-й степени здесь вручается Дарье Хрюкиной из Липецка. Встречаем ее здесь на главной сцене. Свою работу Даша посвятила удивительному этнографическому фестивалю «Волченские узоры». Поздравляем Дашу с этим замечательным проектом, делаем общую фотографию и переходим к диплому 2-й степени. Диплом 2-й степени вручается Ивану Отопкову из города Павлова Нижегородской области. Ваня рассказал о знаковом месте, где когда-то проходил Горьковский рубеж обороны. За эту патриотическую работу мы с радостью его награждаем. И диплом 1-й степени вручается Василию Широбокову из Тольятти, Самарской области. И прямо сейчас мы приглашаем на сцену наставника Василия, Григория Алексеевича Полякова. Василий посвящает и свою работу, а уж теперь и свою победу своей маме. Тем временем мы уже переходим к вручениям иностранным гражданам призов. И продолжаем нашу церемонию. Просим почетных гостей также с нами оставаться. И дипломом 3-й степени награждаются Маджаров Александр Пламенов из Болгарии, город Шумен. Награду передадим в солнечную Болгарию. Дипломом 2-й степени награждается Анис Алиса Айман из Египта, город Хургада. И диплом 1-й степени получает Лидия Осенникова из Казахстана, город Костанай. Прямо сейчас мы приглашаем на сцену советника посольства Республики Казахстан Ильяса Тамерлановича Амарова для получения награды за Лидию. Лидия создала свой проект под впечатлением от беседы с российским космонавтом-испытателем. Этот разговор помог ей по-новому взглянуть на родные бескрайние степи. Спасибо большое. И нашим почетным гостям мы также вручаем благодарности. Спасибо большое. Делаем общее фото и провожаем вас в зал. Переходим к специальной номинации от нашего партнера Дома народов России за сохранение и популяризацию традиций народов России. И прямо сейчас приглашаем на сцену советника директора ФГБУ Дома народов России, члена Совета при президенте Российской Федерации по межнациональным отношениям Мехрибан Ильдаровну Садыгову. Вам слово. Дорогие друзья, уважаемые участники и гости церемонии, поздравляю вас и приветствую от имени Дома народов России. Ваши работы – это живое свидетельство о том, насколько многогранна и едина наша страна. Желаю всем вам процветания, успехов в деятельности вашей, в работе, в учебе. И благодарю искренне от всей души за то, что вы так прекрасно, так красиво умеете сохранять культурное наследие и любовь к нашей великой стране. Спасибо вам огромное и желаю всем нам, нашей многонациональной стране, процветания, любви, взаимопонимания. Спасибо огромное. Спасибо вам. И абсолютным победителем в этой номинации стала команда «Нижегородские ребята» из города Дзержинск. Они создали целый мультфильм. Поздравляем наших замечательных четвероклассников с заслуженной победой! Они поднимаются прямо сейчас на эту сцену. Давайте громкими аплодисментами их встретим. Тут целая большая команда. Команда «Нижегородские ребята». Вручаем им подарки. Еще поднимаются на сцену участники этой команды. Давайте чуть-чуть правее тогда сдвинемся, чтобы сделать общую красивую фотографию прямо по центру нашей сцены.
делаем общую фотографию. Еще раз поддержим аплодисментов нижегородских ребят. И, разумеется, Мехрибан Эльдаровна, мы вручаем и вам благодарность и благодарим вас за наставничество и поддержку. Приглашаем вас пройти в зал. Большое спасибо. Большое спасибо. Для награждения в следующей специальной номинации, которая называется «Достояние моей малой родины», приглашаем на сцену заместителя генерального директора по проектной деятельности Общероссийской общественно-государственной организации Ассамблеи народов России Наталью Олеговну Альтнер. Добрый день, уважаемые организаторы, участники, гости, невероятно красивые дети. Спасибо вам за тот праздник, который сегодня вы нам подарили. Мы на самом деле несколько дней всем офисом путешествовали по всей России, смотрели ваши уникальные места, о которых вы с такой любовью рассказывали. Мне кажется, благодаря таким замечательным конкурсам на вопрос, с чего начинается Родина, каждый из этих ребят, детей ответит с уверенностью, что с того, что в любые испытания у нас не забрать это никогда из сердца, души и наших умов. Спасибо вам за то путешествие по нашей великой стране и не только по нашей стране. Спасибо. Спасибо, Наталья Олеговна. И абсолютную победу в этой номинации одержал Савелий Лапшин из Нижнего Новгорода. Мы рады вручить Савелию его награду за видеоисторию о заводе ГАЗ. Поздравляем! Поздравляем Савелия. Эти аплодисменты для него. Смотрите, даже в футболке ГАЗ. В футболке. Пришел на эту сцену. Спасибо большое. И, конечно же, благодарим и Наталью Олеговну за вклад в развитие конкурса. Спасибо. Друзья, не может не радовать, что наш конкурс объединил столько исследователей, юных исследователей со всего мира. Действительно очень важно говорить о дружбе, тем более о дружбе международной. А знаешь, о дружбе можно не только говорить, но и петь и танцевать, как наши замечательные непоседы. Друзья, встречайте на нашей сцене детская театральная студия «Непоседы». Если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Там, где трудно одному, справлюсь вместе с вами. Где чего-то не пойму, разберем с друзьями. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Потому что мы вместе, все друзья со мной, все со мной. Хоп, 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 хоп.
Благодарим наших замечательных гостей. Большое спасибо детской театральной студии «Непоседы». Спасибо вам. А мы переходим к номинации «Видеоролик «Расскажи миру о своей родине». Это одна из самых сложных номинаций. Участники должны были придумать и снять видеосюжет до 90 секунд с рассказом о своей родине. Наши эксперты внимательно изучили почти 2000 видеоработ для того, чтобы выбрать лучшие. И награждение мы открываем для самой младшей возрастной категории. Для награждения победителей в этой номинации «Дети до 7 лет» приглашается директор Департамента культуры Министерства обороны Российской Федерации Артем Владимирович Горный и руководитель управления по взаимодействию с общеобразовательными организациями Департамента по работе с образовательными организациями Российского общества знания Елена Николаевна Благерева. Поприветствуем наших почетных гостей. Я очень рада всех вас приветствовать. Сегодня чудесный день. В зале собралось много талантливых деток, которые действительно стали победителями и свою частичку, и свою любовь отразили в своих работах. Родина, много говорили сегодня об этом. Родина действительно место, где мы родились, где есть наши близкие, где мы сохраняем наши традиции. И, наверное, самое ценное — те знания, те смыслы, которые мы передаем и транслируем вовне, вот в этом наша сила. Поэтому всем спасибо огромное за этот чудесный праздник и всех еще раз поздравляю. Добрый день, дорогие друзья, дорогие участники, детишки. Хотелось бы, конечно, поблагодарить организаторов. Министерство обороны России традиционно поддерживает этот конкурс. Невозможно остаться равнодушным. И, конечно, когда смотришь детские работы, душа расплывается в улыбке, сердце обуревает чувство гордости за поколение детей, которые сейчас растут и смотрят на мир своими глазами. Это очень важно для нас, для взрослых, видеть в детских работах отражение, как отражается наша страна, наша Родина в их детских сердцах и в детском творчестве. И, конечно, растет потрясающее поколение, и хочется пожелать им, конечно, вдохновения, радости, процветания, благополучия. Ну а мы, как старшие, постараемся сделать все возможное, чтобы детское счастье не омрачалось никакими трудностями и горестями. С праздником! Спасибо, Артем Владимирович. Спасибо, Лена Николаевна. Итак, мы переходим к награждению. Диплом 3-й степени. Здесь награждается Есения Крапивина из города Новодвинск Архангельской области. В работе Есении сразу видна любовь к родному северному краю, богатому на живописную природу и добрых людей. Поздравляем Есению! Поздравляем Есению. Делаем общее фото с почетными гостями. Движемся далее. Диплом 2-й степени. Вручается Ульяне Гвоздь из Курска. Отдельные аплодисменты, ей всего 5 лет. Ульяна поднимается к нам на сцену. В своем видеоролике она расшифровывает каждую букву из названия города и рассказывает, чем же он прославился. Получилось очень динамично и очень познавательно. Большое спасибо, говорим мы Ульяне. И сейчас мы перейдем к диплому 1-й степени. Внимание на экран! На экране ролик победителя. Любимый край степной, любимый край Донской, и луг цветущий здесь весной, и степь Донская всегда со мной. И вся вот эта красота, казачья родина моя. Тянется, тянется, тянется рекой вдаль, бескрайние просторы моей страны. Стелится, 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 как будто шаль, ковырные узоры, а в них цветы. Пенится, пенится, пенится над головой задумчивые горы из облаков.
сердце тянется. Моя родина, милая мелодия, льется песни, красота своих полей. Это моя родина, милая мелодия, и без родины. Это моя родина, милая мелодия, и без родины. Я чтобы песню соловей. Диплом первой степени вручается Александру Васильеву из села Весело-Вознесенска Ростовской области. Действительно, друзья, мы спросили у Саши, чем же его работа отличается от работ других участников. И он лаконично ответил: она яркая и очень душевная. И мы в этом убедились сейчас сами. Поздравляем с победой, конечно же, Сашу. И диплом второй степени среди иностранных участников забирают воспитанники детского сада номер 55 «Жемчужинка» из Тирасполя, Приднестровской, Молдавской Республики. Всего за 1 минуту и 20 секунд ребята в стихах рассказали о 7 городах Приднестровья. Интересно, что диплом победителя тоже отправляется в Молдову, в город Рыбница, к Давиду Заяц. Аплодисменты! Меня зовут Давид. Мне 5 лет. Я живу в Рыбнице, на берегу Днестра. У нас есть памятник. Мальчику Вове был чуть старше меня. Выносил воду раненым солдатам. Для меня это просто вода. Ее можно набрать из родника и поднять. А для него вода была сильной жизни. Мальчишка у Днестра, запомни это имя. Он воду нес солдатам под свист чужой стали. Когда дрожала земля, когда стонало пламя. Герой не всегда носит пощи. Это просто мальчик из моего города. Горжусь своей родиной. Спасибо мальчику за мир. Ну а мы возвращаемся к номинации «Видеоролик от 7 до 10 лет». Диплом 3-й степени вручается Даниилу и Егору Агарковым из Вологды. Юные братья действительно считают Вологодчину сердцем и душой русского севера. И очень хотят, чтобы об их родине узнали все. Мы встречаем братьев на этой сцене аплодисментами. Поздравляем братьев, вручаем им подарки и дипломы, делаем общее фото. И диплом 2-й степени присуждается Матвею Смирнову из Костромы. Матвей рассказал про аллею признания в Костроме и про людей, которые тесно связаны с историей города. Матвей поднимается к нам на главную сцену для получения подарков. Большое спасибо, говорим мы Матвею, и провожаем в зал. А теперь внимание на экран. Смотрим ролик победителя. Привет из столицы Бурлаков. С вами я, Демид Тодоруев. Рыбинск – старинный город, входящий в Золотое кольцо России. Город расположен на берегах Волги и Рыбинского водохранилища. Прогулку по городу стоит начать с железнодорожного вокзала. Особенно, если вы прибыли сюда на поезде. В здании вокзала восстановлен исторический интерьер. Рядом расположился сад, созданный в начале 20 века местным купцом Корякиным. Здание хлебной биржи – это первое место, куда стоит сходить, чтобы почувствовать дух купеческого Рыбинска. Пожарную
Каланчу за моей спиной возвели в 1912 году. Для ее строительства использовали железобетон, инновационный по тем временам материал. Колокольня Спасо-Преображенского кафедрального собора – одна из самых высоких в России. Рыбинский мост известен как первый в стране, построенный из монолитного железобетона. Недалеко от Рыбинска родился адмирал Федор Федорович Ушаков. В Рыбинске родились братья-основатели современного Голливуда. В городе жили и работали братья Нобели. За моей спиной памятник Людвигу Нобелю, старшему брату Альфреда Нобеля. Здесь, в Рыбинске, снимали знаменитую сцену из кинофильма «12 стульев». Сегодня Рыбин сочетает в себе черты купеческого города и современного промышленного центра. Приезжайте в Рыбинск. Город подарит вам возможность ощутить дух старой России, насладиться волжскими просторами и особым душевным колоритом русской провинции. Итак, диплом первой степени получает Демид Подоруев из Ярославля. Для получения награды приглашаем папу Демида, Станислава Олеговича Подоруева. Вы сами видели, какой Демид активный и харизматичный. Хоть сам Демид из Ярославля, он рассказал про Рыбинск, потому что это родина его мамы. По-моему, это очень мило. Поздравляем юного победителя! Поздравляем и папе вручаем награды. Делаем общую фотографию. Продолжаем эту же номинацию, друзья, только среди наших конкурсантов из иностранных государств в этой же возрастной категории. Дипломом третьей степени награждается Гордей Власенко из Туркменистана, город Ашхабад. Поздравляем и передаем подарок. В национальном костюме поднимается Гордей. Мы встречаем его аплодисментами. Диплом второй степени получает Арина Семенушкова из Индии, город Нью-Дели. Арина живет в Индии и старается сохранять связь с Россией. И мы с радостью отправим эту награду в Индию. А теперь, внимание на экран. Добрый день. Меня зовут Мухаммед Матицу. Мне 10 лет. Я учусь в школе имени Льва Толстого. Я изучаю русский язык. В нашей школе есть русский хор. И я солист этого хора. Я люблю петь по-русски. Я мечтаю учиться в России. Я хочу увидеть русскую зиму, познакомиться с русскими ребятами и рассказать им о далекой, жаркой африканской стране. И тогда вместе мы сделаем этот мир лучше. Поэма Амали. Есть на карте край далекий, теплый, солнечный, большой. Он зовется Малиярский, золотистой душой. Там смеются громко дети и играет барабан. Солнце светит ярче всех на свете, словно добрый великан. Через землю величаво Нигер медленно течет, и в столице Бамако жизнь веселая живет. А в старинном Тимбукту сказки шепчут о былом, и пустыня рядом тихо укрывает все песком. Мали – это дружба песни, теплый ветер и мечта. Это радость в каждом сердце, это свет и доброта. Итак, друзья, диплом первой степени получает Мохаммед Маджид Соу из Мали, город Бамако. В своем видеоролике и личном интервью наш победитель поделился мечтой посетить Россию. И вот он здесь. Его взгляд в будущее удивительно многогранен. Он хочет стать руководителем, врачом и пилотом. И мы верим, что у него все получится. И желаем успехов на выбранном пути. Аплодисменты победителю! Большое спасибо! Мы благодарим наших почетных гостей. Вручаем им благодарности на этой сцене. И эти аплодисменты также для наших почетных гостей. Спасибо большое. Провожаем вас всех в зал, господа. Мы делаем небольшую паузу в награждении участников номинации «Видеоролик», чтобы перейти к очень важной и особенной части нашей программы – новой социальной номинации от депутата Государственной Думы Марии Валерьевны Бутиной «С любовью к новой родине России».
И для награждения приглашаем подняться на эту сцену секретаря подкомиссии по содействию иностранным переселенцам в РФ Комиссии Государственного совета Российской Федерации по направлению кадры Нину Сергеевну Попову. Здравствуйте. Для меня это сегодня большая честь быть сегодня с вами. Я уверена, Мария Валерьевна наблюдает за нами. А я имею честь поприветствовать от ее имени. Уважаемые участники, организаторы, педагоги, родители и гости 8-го международного конкурса «Расскажи миру о своей родине». Приветствую вас на торжественной церемонии награждения победителей конкурса. Проект «Расскажи миру о своей родине» выполняет важную миссию. Его цель – укрепление у детей и молодежи любви к своей родине и уважению к ее истории и традициям, а также содействие развитию дружбы и взаимопониманию между представителями разных народов. Благодаря этому проекту участники из разных регионов и стран получают возможность рассказать о наиболее интересных событиях, традициях и памятных местах своей Родины, поделиться своими знаниями и взглядами с людьми из разных стран всему миру. Особое значение для меня имеет учрежденная мною специальная номинация «С любовью к новой родине России». Она посвящена людям, для которых Россия стала новым домом. В своих работах участники делятся историями, впечатлениями и личным опытом жизни в нашей стране. Рассказывают о том, как открывают для себя Россию, ее культуру, традиции и людей. Уверена, что представленные работы будут искренними, интересными и помогут лучше понять опыт тех, кто связал свою судьбу с нашей страной. Сегодня я хочу выразить благодарность всем участникам конкурса, их наставникам, педагогам и родителям за труд, творчество, искренний интерес к истории и культуре своей Родины, а также за вклад развития этого важного проекта. Пусть конкурс «Расскажи миру о своей Родине» и дальше помогает людям лучше узнавать друг друга и укреплять дружбу между народами и с гордостью рассказывать о том, что им дорого. Желаю всем новых успехов, вдохновления и ярких достижений. С уважением, депутат Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Мария Валерьевна Бутина. Нина Сергеевна, спасибо вам, а мы готовы объявить победителей. Алексия и Евелина Шмунг из города Ногинск Московской области, Юлия Соболева из Ярославля и Амина Примкулова из села Нижний Карачан Воронежской области. Поздравляем и благодарим всех победителей за желание делиться своими историями. Наши победители уже на сцене. Давайте поддержим их аплодисментами. Нина Сергеевна, мы также вручаем и вам благодарность. Спасибо, что вы с нами. Спасибо большое. Провожаем вас в зал. Следующая номинация, которую мы рады объявить, это специальная номинация «Будущее России в развитии регионов» от ПСБ. Приглашаем на сцену начальника управления бренда работодателя и креативных решений ПАО «Банк ПСБ» Инну Юрьевну Маркарян. Добрый день. Пока готовилась, так много всего хотела вам сказать. Особенно про невероятную атмосферу, которую мы создали вместе сегодня. Талантливые дети, невероятные родители, которые поддерживают эти таланты, безусловно, эксперты, наставники и прекрасное жюри. Сегодня мне выпала честь представлять банк, который точно не понаслышке знает, что такое любовь к родине. Мы банк сильных людей и настоящих. Поэтому будущее мы видим именно России в развитии регионов. И я точно знаю, что когда мы отбирали, мы ориентировались, и в наше сердце попал герой из того города, с которым мы связываем наше будущее. Это город Ярославль, в котором мы наверняка еще встретимся не раз.
Поэтому прошу объявить или позволить мне объявить этого героя. Позволяете? Да, прошу вас, конечно. Это Демид Погураев, который покорил наше сердце и рассказал о Ярославле все. А мы снова приглашаем папу Демида, Демид Станислава Олеговича и друга Артема. Демид написал рассказ о небольшом участке главной артерии города, улице Свободы. Поздравляем Демида и благодарим Нину Юрьевну. Большое спасибо, большое спасибо. Мы переходим к третьей возрастной категории в номинации «Видео». Это ребята от 11 до 14 лет. Мы приглашаем наших почетных гостей на сцену. Основателя благотворительного фонда «Верное дело» Татьяну Николаевну Бурову и профессора Института государственной службы и управления Российской академии народного хозяйства и государственной службы Ирину Викторовну Орлову. Вам слово. Так, всем добрый день. Мы уже не первый раз поддерживаем конкурсы, которые инициирует, которыми руководит Екатерина Владимировна. Естественно, мы не можем оставаться равнодушными и поддержали и этот потрясающий конкурс. Могу сказать, что, ребят, вы невероятные. Просто многие сейчас ролики, которые выводились, рисунки, вот даже сложно слезы сдержать на глазах, насколько вы патриотически настроены. Поэтому мы будем и дальше поддерживать вас. Спасибо всем большое. Друзья мои, я также хочу поддержать предыдущего оратора, сказать, что действительно конкурс с каждым разом становится все красивее, все праздничнее, а работы становятся все более глубже и содержательнее. Я хочу сказать, что в этом зале потрясающе много красивых людей. Вы знаете, вот красота, она действительно спасет мир. Будем счастливы, друзья. Дипломом 3-й степени награждаются братья Михаил и Алексей Поляковы поселка Пестяки Ивановской области. Ребята сняли креативное видео, почти визитную карточку своего поселка, и рассказали о главных достопримечательностях. Поздравляем! Братья поднимаются на эту сцену в ярких желтых футболках. Эти аплодисменты для них. Провожаем их аплодисментами, возвращаемся в зал и переходим к диплому 2-й степени. Он вручается Ксении Алферовой из Калининграда. Ксения уже не первый раз принимает участие в нашем конкурсе. Мы видим, как год от года она действительно растет и совершенствуется. И мы поздравляем ее с заслуженным дипломом. Большое спасибо, говорим мы Ксении, провожаем ее аплодисментами. А теперь внимание на экран. Долгожданный ролик победителя. Меня зовут Вероника Нечаева. Я живу в городе Омске. Здесь я родилась, живу со своей семьей, учусь и занимаюсь балетом. Мой родной город Омск в этом 2026 году является культурной столицей России. Мы, омичи, понимаем, какой это почетный и очень ответственный статус, поэтому стараемся соответствовать ему. Мы с огромным удовольствием показываем достопримечательности Омска в такой знаменательный год и рассказываем гостям его богатейшую историю. Я уверена, что культура и искусство тесно взаимосвязаны между собой. Именно поэтому я решила рассказать языком балетного танца о «Жемчужине Сибири», уникальном музее изобразительных искусств имени Михаила Александровича Врубеля, который находится в городе Омске. Красота и изящество моих балетных движений в просторных и светлых залах музея подчеркивали величие и гениальность картин известных художников Айвазовского, Рериха, Мясоедова и самого Михаила Александровича Врубеля. Свыше 30 тысяч картин и различных экспонатов находятся в нем. Я танцевала в самых знаменитых и любимых нами омичами выставочных залах музея, где можно посмотреть картины и насладиться изобразительным искусством великих русских художников. Особенно волнительно
волнительно было танцевать в зале, где расположен знаменитый триптих самого Врубеля под названием «Цветы». Приезжайте к нам в Омск. Омский музей изобразительных искусств удивит вас своими экспонатами и запомнится на долгие годы своей высокой культурой. И диплом первой степени вручается Веронике Нечаевой, город Омск. Действительно, друзья, очень информативная и очень красивая работа у Вероники. Мы поздравляем нашу юную балерину-победительницу. Под бурные аплодисменты провожаем ее в зал уже с наградами. А среди иностранных участников третье место занимают Лола Ахмедова и Махлараим Кахрамонова из солнечного Нуристана в Узбекистане. У девушек получился очень яркий ролик, и мы поздравляем их с дипломом. Представитель наших победителей поднимается на сцену. Большое спасибо. Провожаем представителя наших победителей аплодисментами. Сразу 2 подарка берите, конечно же. Спасибо. А диплом второй степени вручается Мария Бушавер из Иордании, город Амман. У нее получилась сильная работа про русскую культуру в Иордании. Мы рады отправить в Амман заслуженную награду. А теперь, уважаемые дамы и господа, мы смотрим ролик победителя. Здравствуйте, меня зовут Хауа, мне 10 лет. Меня зовут Диаба, мне 11 лет. Меня зовут Фанда, мне 10 лет. Сегодня мы хотим рассказать вам о моей родине, Мали. Мали – это страна в Западной Африке. Ее столица – Бамако. Через страну протекает великая река Нигер, которая играет важную роль в жизни нашего народа. Флаг Мали состоит из 3 цветов – зеленого, желтого и красного. Эти цвета символизируют надежду, богатство земли и кровь, пролитую за свободу. Мали – страна с богатой историей. В прошлом здесь существовали великие империи, такие как империя Мали. Одним из самых известных правителей был Манса Муса, который прославился своим богатством и мудростью. Наша культура очень разнообразна. В Мали живет много народов – бамбара, дугон, туареги и другие. Мы гордимся нашей традиционной музыкой и танцами. Музыка Мали известна во всем мире благодаря таким инструментам, как кора и джембе. Одной из главных достопримечательностей страны является Великая мечеть в Дженне, крупнейшее глинобитное сооружение в мире. Моя родина – это моя гордость! Итак, первое место в этой номинации присуждается Ави Сумано, Диаби Кейта и Кейте Фатумата Бинту из Мали, город Бамако. Такие работы по-настоящему расширяют границы знакомого мира и сближают культуры. То, что казалось так далеко и непостижимо, оказывается ближе. Браво нашим победителям! Давайте сделаем общую фотографию. Ребята приехали к нам в национальных костюмах с флагом Мали. Мы также вручаем благодарности нашим почетным гостям. Спасибо большое, что вы с нами. Большое спасибо. И под аплодисменты просим вас пройти в зал. Итак, уважаемые друзья, прямо сейчас мы переходим к специальной номинации «Добрые дела Родине» от Национального центра «Россия», который стал домом для нашего международного конкурса. И прямо сейчас для приветственного слова и награждения победителей мы приглашаем на сцену заместителя генерального директора Национального центра «Россия» Анастасию Викторовну Звягину.
Добрый день. Рада приветствовать вас здесь. В этот летний день, прекрасная погода на улице, а мы собрались здесь все вместе, чтобы порадоваться, еще раз признаться в любви нашей Родине. Спасибо вам большое. Рады видеть соотечественников. Добро пожаловать. Друзей наших из иностранных государств, все, кто здесь собрались. Национальный центр «Россия» создан нашим президентом. И у нас общие цели с конкурсом «Расскажи миру о своей Родине». Мы все вместе признаемся ей в любви, гордимся ее прошлым и настоящим и уверенно смотрим в будущее. В том числе и потому, что дети, которые сегодня с нами и по всему миру говорят о нашей Родине, они на самом деле настоящие народные дипломаты, несмотря на то, что они очень маленькие. Они очень искренне рассказывают о культуре с помощью рисунков, презентаций, с помощью своей культуры. И нам было очень сложно выбирать. Всегда, когда детские работы, они очень искренние. Ты боишься обидеть ребенка, поэтому я хочу сразу сказать, что все дети победители. Просто так случается в жизни, да, немножко они готовятся к взрослой, что кто-то становится первым, но потом все очень-очень быстро меняется. Вот. Ну а сейчас я хочу озвучить специальную номинацию «Добрые дела Родине». Это детский сад 417 из Нижнего Новгорода. Пожалуйста. Да, совершенно правильно. Друзья, команда «Луч добра». Именно так называется команда, которая поднимается сейчас на главную сцену. Как сказала Анастасия Викторовна, представляют они детский сад из Нижнего Новгорода. Поздравляем наших победителей. Можно я расскажу, почему это они выиграли, да? Вот я просто специально ходила. Прошу вас, да. Стояли рядом, без них не хотела рассказывать. Несмотря на то, что они такие маленькие, замечательные, они сделали очень большое дело. Они собрали, посмотрите на этих маленьких, 2 тонны макулатуры. Они собрали 2 тонны макулатуры, они сохранили жизнь, они сохранили деревья. И более того, все вырученные средства они потратили не на себя, хотя, наверное, были какие-то пожелания. Они купили все, что нужно, и отправили нашим бойцам в зону специальной военной операции. Вы представляете? Спасибо вам большое. Вы молодцы. Ребята, мы вами гордимся. Так держать. Спасибо. Можно вам вручить наши... Большое спасибо. Вручаем награду команде «Луч добра». Давайте поддержим всех бурными аплодисментами. Давайте сделаем общую фотографию. И, конечно же, Анастасия Викторовна, мы вручаем благодарности вам. Большое спасибо, что вы с нами. Большое спасибо, что вы рассказали эту невероятнейшую историю, которая, собственно говоря, привела команду сюда, на эту сцену. Анастасия Викторовна провожает всю команду с этой сцены. Большое спасибо. Возвращаемся в зал. И, друзья, мы переходим к еще одной специальной номинации. Называется она «Дети мира. Дружба без границ». Для награждения в этой номинации мы приглашаем на сцену президента Инновационного центра развития и воспитания детей и молодежи, организатора конкурса «Расскажи миру о своей Родине» Екатерину Владимировну Аверкиеву. Итак, уважаемые друзья, специальный приз «Дети мира. Дружба без границ». Победители здесь становятся Ахмат Ахмедов и Александр Кузьмин из Таджикистана, город Худжанд. Уважаемые зрители, давайте поздравим наших ребят с двойным праздником. Сегодня у Ахмада день рождения, а у Александра будет через пару дней. И мы с радостью вручаем диплом победителей. И рады, что в такой день вы с нами.
Давайте все вместе, друзья, скажем: с днем рождения! Еще раз. Потрясающе! Спасибо! Большое спасибо. Под эти аплодисменты провожаем в зал наших победителей. Екатерина Владимировна, спасибо. Спасибо вам. Хотя, Екатерина Владимировна, прошу вас остаться. Да, прошу вас остаться. У нас есть еще награды, которые мы хотим вручить. И сейчас мы увидим, как меняются работы с возрастом участников. Переходим к новой возрастной категории. Участникам старше 15 лет. Итак, в номинации «Видеоролик» диплом за 3-ю степень награждается сразу трио: Милана Раудугина, Дарья Куреева и Андрей Наумов. И все они из Липецка. Ребята создали по-настоящему современный проект. Они емко и выразительно рассказали о родном крае в стихах, мастерски соединив поэзию, возможности нейросетей и невероятно живописные области. Громкие аплодисменты. Диплом 2-й степени вручается Арине Кузьминой и Есении Хабибовой из Уфы. Для наших героинь родиной стал уникальный район Уфы. Это Нижегородка. Это действительно красивое и очень тихое место с особой неповторимой атмосферой. Мы благодарим Арину и Есению за чудесный рассказ об этом месте. Друзья, перед тем, как мы узнаем первое место, внимание на экран. Здравствуйте, меня зовут Вика, и я из Калининградской области. Сегодня мы отправимся к сердцу Калининграда, где среди зелени возвышается молчаливый свидетель минувших эпох – форт номер 11 под названием Дёнков. А вы знали, что Калининград в 19 веке носил имя Кёнигсберг и являлся частью Германии? Город стал известен благодаря своей уникальной системе фортов, которые служили надежной защитой города. Кольцо состояло из 15 крупных сооружений. Форт номер 11 единственный сохранился в первозданном виде. Он имеет несколько этажей и свою открытую территорию, железные ворота, винтовые лестницы и мощные стены, которые помогли форту сохранить свой изначальный вид. А сейчас Дёнков стал музеем, посвященным Великой Отечественной войне. Война стала самым драматичным периодом в истории этого места. В апреле 1945 года, когда советские войска штурмовали Кёнигсберг, форт стал одним из ключевых узлов обороны. Казалось, форт был неприступен, а гарнизон оказывал ожесточенное сопротивление. Но мужество и героизм советских солдат сломили оборону, и форт был взят. После войны Кёнигсберг стал Калининградом. А сейчас форт окружили милые кролики. Я считаю, что каждый уголок моей родины хранит свои тайны, свои тихие мелодии. Это симфония прошлого, звучащая в настоящем, и мы ее дирижеры, призванные передать историю будущим поколениям. Любовь к родному краю – это не просто чувство, это долг, это желание поделиться тем, что делает нашу землю особенной. А вы готовы рассказать всему миру о своей родине? Диплом 1-й степени вручается Виктории Федюшиной из поселка Ушаково Калининградской области. Для своего проекта Вика выбрала глубокую историческую тему – форты Калининградской области. Встречаем Викторию аплодисментами здесь на сцене и вручаем ей награды. Просим под эти же аплодисменты возвращаться в зал. Спасибо. И теперь главный вопрос, друзья. Конечно же, кто же стал победителем среди иностранных участников в возрастной категории от 15 лет и старше? И диплом 3-й степени получает Мария Иежица из Малайзии, город Куала-Лумпур. Приглашаем на сцену советника посланника посольства Малайзии Мухаммеда Шахира бин Сабарудина для получения награды за Марию. Работа Марии связана с русским крейсером в водах Малайзии. Мы передадим работу позднее. Диплом 2-й степени, друзья. Конечно же, диплом 2-й степени, и его получает Янь Цзиньхань из Китая, из города Цзиньань. И туда мы тоже отправим эту потрясающую награду. А теперь внимание на экран. Ролик победителя. Здравствуйте, я Батыр Султанов, ученик школы 7 Ашхабад. Ашхабад – беломраморная столица нейтрального Туркменистана, признанного ООН. Наша страна омывается Каспийское море, большую часть территории занимает пустыня Каракум.
Моя родина – центр Великого Шелкового пути и родина халтикинских коней. В 1935 году легендарный пробег Ашхабад-Москва доказал выносливость. Весь мир покорил жеребец «Абсент», олимпийский чемпион по выездке Сергеем Филатовым. Туркменистан славится коврами, алабаями и леопардами. Сейчас я в парке Махтумкули-Фраги, где я люблю рисовать. Махтумкули-Фраги – основоположник туркменского языка, который 300 лет назад воспевал космос, любовь и мир. Здесь стоит монумент Достоевского, Гёте и других мыслителей, символизирующий дружбу народов и идею самого Махтумкули. Мою страну прославили композитор Нуры Халмамедов, академик Леонид Костандов, золотой баритон Атагильды Гарягдаева, космонавт Олег Кононенко, герой Туркменистана и РФ. В 2024 году он установил рекорд, проведя в космосе более 1000 дней. Я нарисовал портрет на юбилей, и портрет передали Кононенко после возвращения на Землю. На одной из моих работ туркменская девочка и русский мальчик, а за ними памятник жертвам землетрясения в Ашхабаде. Эта картина показывает, как Россия и другие республики помогали восстанавливать наш город. Россия и Туркменистан объединяют русский язык. Для нас Махтумкули – это Пушкин. Я представлял страну на Олимпиаде имени Костомарова в Москве и занял призовое место. В этом году под девизом «Независимый нейтральный Туркменистан, родина целеустремленных крылатых скакунов» мы отмечаем 35-летие независимости. Для меня это напоминание о непрерывной связи времен и стремительном развитии нашей страны. Батыр Султанов из Туркменистана, город Ашхабад, становится обладателем диплома первой степени за свою патриотическую работу. Мы с радостью отправляем диплом победителю. Диплом и эти аплодисменты и благодарность для вас, Екатерина Владимировна. Большое спасибо. Большое спасибо, что вы были с нами. Провожаем вас в зал. Итак, друзья. Мы завершили награждение всех детей-участников и готовы перейти к людям, которые стали действительно символом поддержки и мудрости. Для вручения благодарности мы приглашаем на сцену директора Центра кинопедагогики и медиакультуры МПГУ Ивана Ивановича Козлова и заместителя директора кинопедагогики и медиакультуры МПГУ Татьяну Сергеевну Ананину. Здравствуйте, уважаемые друзья, уважаемые коллеги, уважаемые участники. Московский педагогический государственный университет на протяжении многих лет является одним из ключевых партнеров конкурса. И я, пользуясь случаем, зачитаю приветственное слово ректора Московского педагогического государственного университета участникам конкурса Алексея Владимировича Лубкова. Дорогие друзья, приветствую вас на церемонии награждения победителей 8-го международного конкурса «Расскажи миру о своей родине». Для нашего университета, объединяющего студентов из разных регионов России, а также из стран ближнего и дальнего зарубежья, большая честь принимать участие в организации этого замечательного проекта. Для будущих педагогов это уникальная возможность не только соприкоснуться с историей и культурным достоянием своей страны, но и научиться передавать любовь к родине своим ученикам. Без осознания роли своего Отечества в мировой истории невозможно воспитать личность с прочным нравственным стержнем, способную любить свою страну, действовать во имя ее блага и передавать эту любовь следующим поколениям. Благодарю всех участников, наставников, волонтеров и организаторов конкурса за неравнодушие, искренность и живой интерес к проекту. Отдельные поздравления победителям. Ваши работы еще раз доказали, когда человек рассказывает миру о своей родине с любовью, он не только обретает себя, но и укрепляет связь времен и народов. Особенно следует поблагодарить наставников победителей, учителей, вложивших свои знания в душу и поддержку конкурсантов. Желаю новых открытий, вдохновения и искренней преданности своей стране. С уважением, ректор Московского педагогического государственного университета Алексей Владимирович Лубков. Дорогие друзья, в этом году
Московский педагогический государственный университет объявил специальную номинацию «Наставник-победитель». Мы благодарим всех наших коллег, которые направили своих учеников на этот конкурс. Педагогическое сообщество страны – это те скрепы, которые помогают ее беречь и любить. И я прошу вас всех поприветствовать студентов Московского педагогического государственного университета, поблагодарить их за работу. Благодаря их работе сегодня мы можем наслаждаться таким праздником. Сегодня для вас работают студенты Института социально-гуманитарного образования и Института иностранных языков МПГУ. Спасибо большое, спасибо за эти слова. Конкуренция в номинации «Наставник-победитель» среди российских участников была просто огромной. И тем ценнее объявить, что победу одержала Наталья Сергеевна Ерошкина, советник директора по воспитанию из города Павлова Нижегородской области. Наталья Сергеевна подготовила с ребятами 50 работ. Я считаю, что это абсолютно заслуженная победа, с чем мы поздравляем и благодарим всех наставников за труд и любовь к своему делу. Аплодисменты! Наталья Сергеевна получает награды. Давайте сделаем общую фотографию. А среди иностранных наставников победителем 8-го международного конкурса «Расскажи миру о своей родине» становится Аюна Баировна Дамбаева, учитель из Монголии, город Улан-Батор. С помощью Аюны Баировны юные ребята смогли подать на конкурс сразу 31 работу. Поздравляем! Передадим, конечно же, награду в Улан-Батор. И нашим почетным гостям, разумеется, под ваши аплодисменты мы вручаем благодарности. А теперь наступает один из самых важных моментов церемонии. Приглашаем на сцену членов нашего экспертного жюри, настоящих профессионалов, преданных делу воспитания подрастающего поколения. В их числе научные сотрудники Российской академии наук, руководители региональных министерств образования, директора школ и заведующие детскими садами, советники по воспитанию, педагоги, представители СМИ и бизнеса. Именно им досталась почетная и непростая задача – изучить и оценить почти 8000 работ. Да, друзья, эти аплодисменты для нашего экспертного жюри. Мы говорим им спасибо. Вручаем специальные подарки, сувениры для членов экспертного жюри. Под ваши аплодисменты, конечно же. Мы делаем общую фотографию. Давайте еще раз посмотрим. Вот так выглядит наше потрясающее жюри. Большое вам спасибо. Благодарим вас еще раз и просим занять ваши места в зрительном зале. Спасибо. Большое спасибо. Конкурс не смог бы быть таким, какой он есть, без наших друзей и партнеров, которые всегда рядом и готовы помочь. Уважаемые дамы и господа, прямо сейчас для благодарственного слова на сцену приглашается организатор конкурса Екатерина Владимировна Аверкиева. Итак, мы вручаем благодарности нашим партнерам. На самом деле, наш конкурс, его действительно можно назвать поистине народным, потому что в него задействовано, в реализацию, подготовку, сотни людей оговорилось. Это более 300 экспертов. Вот кто-то присутствовал сегодня здесь на сцене, на самом деле это более 300 экспертов из 50 регионов, более 250 студентов-волонтеров. И, конечно же, наши партнеры, друзья из бизнеса. Это люди, которые на постоянной основе нас поддерживают. И именно благодаря этим людям мы можем подарить такие замечательные подарки, организовать церемонию награждения и вообще существовать и расширяться. Некоторые из них присутствуют сейчас в зале, их на самом деле намного больше, и мы
я с огромным удовольствием вручу им благодарности. Спасибо большое, Екатерина Владимировна. Давайте начнем. Давайте начнем. Итак, мы вручаем благодарности для наших партнеров. Это Антон Алексеевич Князев, генеральный директор ООО «Экспертная компания «Аксиома». Просим оставаться всех партнеров на сцене. Движемся далее. Андрей Константинович Крупский, управляющий партнер Лемчик, Крупский и партнеры. Татьяна Федоровна Абдулаева, президент благотворительного фонда «Созвездие Пегаса». Игорь Вадимович Лаврик, генеральный директор АО «Стабильная линия». Алексей Владимирович Ржанковский, генеральный директор ООО «Фаерлаб». Александр Сергеевич Романишин, владелец Романи Групп. Александр Сергеевич Аганин, основатель и генеральный директор компании New Level Engineering. Александра Николаевна Баринова, главный специалист отдела методологического и документационного сопровождения, воспитательной и социальной работы с осужденными Центральной нормативно-технической лаборатории ФСИН России. Игорь Владимирович Дементьев, генеральный директор ЗАО МПК. Оксана Николаевна Селендеева, генеральный директор ООО «Кодди». Сергей Викторович Макоев, генеральный директор ООО «Ценный контракт». И Георгий Николаевич Житков, генеральный продюсер «Клёво фильм». Мы ждем на сцене Игоря Владимировича Дементьева, генерального директора ЗАО МПК. И также мы ждем на сцене Игоря Вадимовича Лаврика, генерального директора АО «Стабильная линия». Поднимитесь. Давайте поддержим аплодисментами, друзья. Аплодисменты нашим партнерам, друзья. Аплодисменты. Давайте сделаем общую фотографию. Большое спасибо. И под аплодисменты. И под эти аплодисменты мы просим вас пройти в зрительный зал. Вот и подошел к концу этот праздник. Праздник дружбы, гордости и невероятной любви к своей родине. Давайте все вместе исполним гимн нашего конкурса. Если вам захочется включить фонарики на ваших телефонах, не отказывайте себе в этом. У каждого в мире есть Родина-мать, та, что с рождения дана, не отнять. Здесь голос веков, что стал мне родным, историю предков
окна, в мотивах простых сокрыт код души, что не ясен иным. Расскажи миру о своей родине, пусть эта песня летит над землей. В каждой истории, в каждой мелодии бьется пульс планеты живой. Из наших культур мы сплетем гобелен, где нет чужих и не будет потерь. О чем твоя родина дышит, скажи, какие легенды в ней прячут ветра. Покажи мне узоры своей души, оттенки рассвета, цвета серебра. Вспомнила скала, где гнезда орлов, и о городах, что стоят 100 веков. Расскажи миру о своей родине, пусть эта песня летит над землей. В каждой истории, в каждой мелодии бьется пульс планеты живой. Из наших культур мы сплетем гобелен, где нет чужих и не будет потерь. От южных морей до полярного круга, связанный нитью судьбы с давних пор. И страны, как добрые сестры, друг другу свой голос плетают в наш общий узор. Расскажи миру о своей родине, пусть эта песня летит над землей. В каждой истории, в каждой мелодии бьется пульс планеты живой. Из наших культур мы сплетем гобелен, где нет чужих и не будет потерь. Перед вами выступали Никита Данько и Алиса Винникова. Давайте наградим их аплодисментами, друзья. И, конечно же, здесь целая большая команда «Непоседы» и команда «Тодес». Большое спасибо. Говорим мы, конечно же, всем конкурсантам, всем победителям, всем наставникам и всем людям, которые создали такой нужный и важный конкурс, благодаря которому сегодня наши дети во всех уголках земли сохраняют и прославляют свою родину.